Мы сегодня собрались на самом святейшем божественном литургии, где вместе хвалили Бога, благодарили Бога и обещали не удаляться от Него, но жить в татусе, где Бог там победа, если бы временно казалось, что наша жизнь побеждает. Это неверно, потому что побеждает а Господь, конечно, если мы к Нему обращаемся, посылает нам шагри своих свиздари, и мы должны с Твоим поводом радоваться и торжествовать. Пусть же Ахистовый Божий Михаил своим предательством и своим покровом этого храма будет навсегда хранителем Вашим у каждого из Вас в Вашей жизни.

между приключениями в молодости, между болезнями, которые так часто покрывают нас. Молитва – великая сила. И нужно только не лениться. Молиться надо не долго, но и не коротко. А если еще коротко, то без всякого существования благодати Божьей она не будет спасительной. Я призываю на вас Божье благословение, благословение преподобных отцов церкви нашей, которые в основном почивают теперь в церкви ближних и дальних нашего святого Будьте имя Господне благословенно, в день и Благословите все Господь. Благословение, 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 благословение. Грамота видана кондратюк любові в благословення за старання трудина, славу Святої Церкви. Грамота видана Хитрук Валентині, благословення за старання трудина. Моє подільське, моє рідне є село, стоїш на Пагорбі, неначе, намальоване, моє подінне. Oh, といと... oh,